Опа. Это все тут не для тебя. Смотри мне аккуратненько. У нас уже вот такая капусточка. Скоро надо будет начинать ее пикировать. Помидорчики, следующая партия. Вот смотрите, уже почти все семена повсходили. Здесь у нас цветная капуста. Здесь у нас должны взойти перчики. Кот походил, как всегда, не удержался. Я думаю, что перчики сейчас на днях должны взойти. Чуть-чуть полить надо, высыхает все очень быстро.